Бомба замедленного действия. Кислота в море угрожает целым экосистемам. Состояние Мирового океана хуже, чем считалось ранее. Кислотность воды достигла критического уровня. Подкисление океана, которое часто называют «злым близнецом климатического кризиса», возникает, когда углекислый газ быстро поглощается океаном. Этот процесс повреждает коралловые рифы и другие океанические места обитания подводных существ, а в крайних случаях может разрушать панцири морских животных.